Всем привет! Kia Optima 2012 год. Стучит руль. Притом стучит уже громче музыки. Будем пробовать разбирать. Судя по всему, надо менять муфту в электроусилителе. Буду разбирать это первый раз. Не знаю, конечно, что нам будет получаться. Но будем делать по очередности. Для начала надо снять вот эту обшивку и снять обшивку руля, чтобы добраться дальше до следующих болтов и до следующих винтов. Поехали. Так, дальше рекомендую перед всеми разборками отключить плюсовую клемму аккумулятора, потому что будут разные фишки, чтобы у нас ничего не замкнуло. Так, смотрим, снимаем боковушку. Вот сюда ставим отверточку, там есть пазик такой. Раз. Раз. Есть. Ложим на сиденье. Вот это снимаем. Есть. Так, смотрим. Вот раз. Вот два. 3 и 4. Раскручиваем. Так. Раскрутили. Тут все легонечко у нас достается. Здесь у нас аккуратненько кнопка. Кнопка, видите, еще светится, я ее еще не отключил. Так, ребята, я сейчас камеру ложу, потому что там надо движение двух рук сделать. Сейчас все покажу. Так, аккумулятор я уже тоже выключил, кнопочка уже не светится. Это мы все извлекаем и аккуратненько достаем. И здесь мы видим фишки. Эти фишечки с кнопки старт, стоп отключаем. Так, также отключаем фишечки, которые у нас с левой стороны, и высовываем разъем. Вот такая картина у нас сейчас появилась. Честно, разбираю первый раз, даже не знаю, что делать дальше. Будем делать методом тыка. Думаю, что надо снять вот эту планку, снять обшивку руля, а дальше будет видно. Поехали. Так, что касается обшивки руля, у нас есть вот в этом месте один шуруп. Потом берем руль, прокручиваем. Вот шурупчик, прокручиваем. И вот шурупчик. Теперь можно раскручивать дальше. После того, как мы раскрутили обшивочку руля, она у нас раскрылась. Теперь, чтобы нам ее достать, надо взять вот эту вот фигню, опустить вниз. И обшивочка у нас выпадает. И что мы дальше видим? А дальше мы уже что-то видим интересное. Ладно, поехали дальше. Так, нам надо дальше отсоединить фишку вот эту и вот эту. Фишки все разные, поэтому я думаю, потом при подключении проблем не должно возникнуть. Так, клеммы сняли. Следующий этап, снимаем эту планку. Ключик на 10. Откручиваем 4 винта. Поехали. Так, планочку мы сняли. Дальше у нас дело за малым. Смотрим. То есть, по идее, мы сейчас откручиваем. По идее, мы сейчас откручиваем вот эту гаечку. Вот этот болтик. То же самое с той стороны. И нам надо будет открутить карданчик, чтобы вытащить рулевую, весь этот механизм. Но нам надо сейчас освободить вот эти все провода, поубирать, которые у нас тут крепятся, чтобы нам ничего потом не мешало. Так, ну давайте пробуем отсоединять здесь и здесь. Где у нас? Вот. И здесь. Это надо нам сейчас все просто убрать. Так, все разъемы мы отключили. И остался последний разъем, который подключается непосредственно к самому электроусилителю. Вот он беленький. Он прячется за резиновой такой накладочкой. Вот он, я его показываю. Сейчас мы его отключаем
И начинаем откручивать сам электроусилитель от корпуса. Поехали. Так, дальше будем отсоединять сам рулевой вал от электроусилителя. Обязательно маркером надо отметить на шлицах, в каком положении мы снимаем, чтобы в том же положении и собрать, чтобы потом руль стал на то же самое место. Ну, собственно, и все пока. Так, я немножко гаечки отпустил, и что мы видим? Колоночка у нас гуляет. Значит, мы идем в правильном направлении. Откручиваем полностью. Что я заметил, когда болтаем мы колоночку, и вместе с этой колоночкой вот эта вот ебалда тоже болтается. Значит, надо снять вот эту клемму, чтобы мы потом все это достали. Снимаем. Ребята, вот что у нас получилось. Достали мы руль. Руль, честно говоря, тяжеловатый. Одному будет очень неудобно и очень сложно. Поэтому нужен как минимум один помощник. Сейчас будем разбирать вот эту вот штуку. Ну и втулочка, я так подозреваю, стоит у нас вот здесь. Поехали. Так, ну что, раскрутили мы 3 винта. Раскрываем. И что мы видим? А видим мы просто капец. Просто капец. Вот наша муфта, которая раньше была муфтой. И вот вся причина нашего стука. Это просто капец. Это даже не капец, это полная жопа, ребят. Так, вот наша муфта новая. Сейчас мы делаем замену и собираем все в обратном порядке. Поехали. Так, ребят, вот так должна выглядеть нормальная муфта. Новая муфта. Все там вычистил. А вот так выглядит ненормальная муфта, которая была старая. Где она? Вот она. Ее просто порвало на куски. Ну это, я так понимаю, это спасибо нашим дорогам. Мусор. Так, ну что, собираю все в обратном порядке. Следующий видосик будет уже проверка руля на месте, на автомобиле. Так, вот, ребят, поставил я на место усилитель с рулем. Пока еще пластик я не собирал. Закрутил сам усилитель, подключил карданчик. Проверяем. Что мы слышим? А ничего мы не слышим. Что могу сказать? Работа была проведена не зря. Что касается работы, конечно, помощник в принципе нужен. Но нужен только, чтобы снять и чтобы поставить руль. Потому что он тяжелый и, честно говоря, неудобно. Но, тем не менее, поставил его сам. Потихонечку справился. Что касается еще по инструменту. Нужен хотя бы какой-то минимальный набор. Мне пригодились ключи на 12 рожковые, накидные. Головки пригодились на 12. На 14. Тоже головка нужна была. Шестигранник, чтобы раскрутить сам эур. Ну, отвертка крестовая, отвертка обычная плоская. В принципе, больше ничего здесь не нужно. Работа заняла в среднем часа где-то 2,5-3 часа по съему. Ну и сборка, не включая вот эти всех пластмассок, я думаю, в принципе, часа за 1,5 можно собрать. Ну, собственно, и все. Проблема была в этой резиновой втулочке. Она была просто на клочья порвана. Я ее заменил. Я под видео вставлю номер этой втулочки. Втулочку, когда поставил, смазал графитовой смазкой. На всякий случай. Смазка лишней не будет. Ну, как бы, собственно, и все. Видео было снято для... Как вам сказать? Это просто маленький видеообзор, которого я не нашел. Я перед тем, как этим заниматься всем, обыскал все просторы интернета. Именно по Optime я не нашел ничего. Есть по сидам,
есть по другим Hyundai, по Kia. Именно по Optima нет вообще ничего, ни одного видео. Поэтому было это сделано не для рекламы, не для лайков, не для чего. А именно только для того, чтобы человек, который будет заниматься, чтобы он это открыл, посмотрел. Может быть, какие-то подсказки, может быть, что-то я забыл сказать, упустил. Но, в принципе, я показал все. По фишкам, там, по подключению, в принципе, я показал все. Там одна фишка, которая отключается от самого электроусилителя. Она, в принципе, лишняя, ее можно было не отключать. Ну, ничего страшного. Я думаю, я надеюсь, что мое видео кому-то пригодится. Если есть какие-то вопросы, комментируем, задаем. С радостью буду отвечать. Ну, собственно, и все. Всем спасибо за внимание.